Быстро завтракаем мы отправляемся на озеро Дангуз-Арун-Кёль. При Эльбрусе множество горных озер, но именно этот водоем особенный. Прежде всего, он необычен своими разнообразными цветовыми переливами. Высота его 3100 метров над уровнем моря. Видео не передает всей красоты маршрута и самого озера, к сожалению, но оно того стоит, поверьте. До озера можно добраться несколькими способами. Первый, самый простой вариант — подняться по канатной дороге горы Чигет к верхней станции первой очереди и по тропе спуститься к озеру. Либо наш вариант. Мы шли по экотропе от нашего лагеря в поселке Терскол до поляны Чигет. Дальше уже через зону лесов, которые сменяются на альпийские луга, поднимались до самого озера. Важно отметить, что озеро расположено в приграничной зоне, поэтому с собой лучше иметь паспорт. На обратном пути нас застал град, но это нас не расстроило. Мы дошли до кафе встречи и там согрелись кутабами с чаем. Кстати, озеро переводится как водоем у свиного загона.